Куда? Там нету ничего. Или здесь сюда. Пролетарская. Да, тут свалиться можно тоже, да. Следующая станция Ломоносовская. И дежурный двигаться. Нет, смотри. Прикиньте. Нормально. Тут мне показывают, как будто может быть хуже. Да? Блин, здесь дырка еще, да. Тогда это смотри. Это для инвалидов. И бабы тоже сели в сам. А? Что, и не бабы сели? Не те бабы. Нет. Не да. Надо сходить. Что, я тоже печенье, что более печенье. Видите? И тебя опять снимаю. Что? Что, берешь фильм? Следующая станция Значит, получается, надо пересаживаться. в избежании травм. Чего? Держите Не за надо, а куда пересаживаться? Блин, сейчас я буду летать, буду не зараза. Куда ты летаешь, если ты ко мне? А здесь поручень, если он только отвалится, туда, да. осторожно. А он реально не очень Закрывается. нравится. Следующая станция Ломоносовская. Так что, Мне тут не нравится. а по фильму что-то у Да нас. идет. Нормально, там 54 минуты еще снимают. Двери закрываются. Похоже, да. Потому что ты не мыслишь. Не, ну так себя вел еще как пьяный. Ну точно лучше. Здесь только, блин, все идет. Да, я очень. Все это на Совсем мозгами. Вот заодно так. Оттуда свой. Селфи. ну. Не догадался, что
Сейчас выйдет. Ну, Вот если пойти там чуть пораньше, когда еще нет, вполне возможно. Если с Обухова ехать, или в Обухово. ну да, зато завтра штатив надо тащить. Что, не будешь снимать там? Не, будешь, конечно. На Выборгской что-нибудь тоже поискать место, если. Ну что, по Савелью лучше на Выборгскую, чем по Савелью. Ну, завтра я думаю, Потом Савелью. ну, сначала, по крайней мере, на печенье, по-моему. Сначала. Не, ну может другая будет, то есть обклеен газет, обклеен. Надо выходом печенье. Наверное, сами. Да, и там Блин, это нормально. Например, вот там вот, допустим, один. ну иди встань. Ну, не, сейчас народ будет как раз такое. Ладно, не судьба, значит. В следующий раз, ну, то есть завтра, надеюсь. Что, надеюсь. Флешку по-любому тебе надо, а так вообще хуй знает когда потом видос. Следующая Да, станция. и завтра. Уважаемые пассажиры, уступайте места беременным женщинам, пожилым людям и пассажирам с детьми. Ладно. Я думаю, что так же не увидим. А, нет, не правда. Ну, блин, Осторожно. Двери Если закрываются. он сейчас там стоит, Следующая станция Елизаровская. ну да. в свободном месте пока не было. Его не ебучий дым. Это чтобы никто не видел. Давай, Че? Громов? я говорю, это никто еще не идет, пока мало. Я не говорю, но это еще это. Ломоносов стоит. Да, А здесь заработал, смотри. Автоматика. А сейчас там куда едет? А, ну да. Не, нам надо сделать это. Да? Ну, меньше. Надо завтра больше ходить. Мне кажется, если что завтра еще не засниму, то завтра отсниму. Потому что все отсниму. Но... Ну, не 6. Но Когда едем, на гостинке в 6 наверное, доедем. ну, 7, 8, ну там. Так, 7, 8. Только туда припремся. Нет, в начале 7. Да. А там... Там ехать Ну, долго. а там только поздравления. Там много чего есть. Ну, нет. А один откидывается, получается, если снег. Если снег будет, то один будет только остается. Откуда его взял?
Переход к поездам 4-й линии. Не этого бежит. Осторожно. Шикайте. Двери закрываются. Следующая станция площадь Александра Невского. Подписывайся, как там сидит. Блядь. Самое интересное, не Осторожно. Двери Ну закрываются. щелкай, чуть-чуть. Следующая станция площадь Александра Невского. Переход к поездам 4-й линии. А нельзя было делать такую французскую трамвай, блин. А мне это такое нельзя. Не может. Потому что тут, ну, некуда выходить. Даже если ты, блядь, нажмешь, все равно ты не выйдешь. То есть ты выйдешь там. Да нет, я имею в виду... Вот эти двери, они уже сами не откроются. Вторые. В Москве почему-то есть такие кнопки, которые не работают. Я не знаю, это показывает. Ну да. Типа, На самом деле все равно с Нью-Йорком. Да. Хотя и в Нью-Йорке тоже там они есть. Что-то метро, это не нормально. Нормально. Второй двери нету. Понятно, что останавливается на дороге, блядь. Здесь именно на платформу было. Второе сильно, что это составом. Что, это сфоткало, да? Да. Нахуй опять туда открывать. Там, конечно, выше чуть стоит, чем не настолько выше. Теперь не видно. Посвящение какого-то. Да, не надо. Хочу. Немного, но все равно. Жена. Снимаю. А, ты лучше А, здесь же уже не надо выходить, снимать ее, потому что... потому что из двери. Чего? так ровнее. Внутри. Так, сейчас лошадь есть. Потом маяк. Ну не долго еще. Долго. Трансляция. Трансляция через перископ в печенье. Зачет. Тут свой нет, полюбас. Ну или не полюбас, когда сделают Wi-Fi. А, представьте, перископ есть какой-нибудь печенье. Чем занимаешься ты перископ? Печенье. А, не отвечает на вопрос. Нет, можно это ничего. Не слышно нихуя. Нет, сука, микрофон и наушники. А телефон так ты подключишь. Наушники что да. А, ну гарнитура есть. Ну да, эти Хороший. Какое говно. Хуже, чем обычные даже. Площадь Александра Невского. Что ты сюда поставил бы? Следующая станция Маяковская. Переход на станцию площадь Восстания к Московскому вокзалу. 1-й линии. О, тормозну неплохо. Теперь Я опять не доехал. Скажи, что не доехал. Не, проехал. Да? Да, вот смотри. На другую сторону мешать. А, назад. Я говорю, ну, Тоже видишь, умеет назад. Давай. задний ход. Осторожно. Двери закрываются. Вот эта вот информатика не в тему работы. Уважаемые пассажиры, Ну, выступайте в Он чисто автоматически работает. И
его нельзя. пассажирами. Не, ну можно вырубить, но он что-то не вырубил. А я думал, она на заднем месте. Я думал, только не важно. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Маяковская. Переход на станцию Площадь Восстания к Московскому вокзалу. К поездам первой линии. Да не трясись. Еще камера начнет трястись. Скажет, да что за ерунда. Ну, печенька Одна трещит. упаковка 30 рублей, 2,50, но опять-таки упаковка. По Мугайдусу еще дешевле. Не, я говорю, что она назад. Хрена, на первую 20 рублей. Здесь потрясающе. Это есть. Лучше приобретать заранее, потому что на Новый год, как правило, Вот у меня же здесь 2010 или 2009 года У меня еще а у них карта. возрастности нет, они все равно. Никакой смысл, блин, остается все время. Но вы лучшой, а они. Ну, не знаю, они уже он под Новый год как Нет, по-моему, штук 6 еще. мало. Нет, сколько? Не могу перечитать. Особенно Гвингальс очень. Нет, Бенгальский. Я люблю взрывать больше баба. Красиво, потом серпантин улетает. Вот эта хуйня. Но, Кружки. а ты делаешь? Видос? Да. Не знаю. Если будем вообще взрывать, то А, ты делай, пожалуйста. тогда я не пользовался подобой. Просто прикольно смотрится. Да. Можешь комментарий. Но я скажу, я буду взрывать. И ему. Понятно, не помню. Вот, смотри как. Комментарий. Ну, какой? Реально. Желтый шар. Вон желтый, синий. А, ну да. Нет, это вообще по-моему шапка. Шапка. Ой, еще лучше. Как смайли. А че, логично. Почему же чуть-чуть? Подарил бы ты ему. Тоже черный, чуть-чуть. А, у тебя все равно денег. Да. Забыл. Следующая станция Гостиный двор. Переход на станцию Невский проспект. К поездам Он второй сам не линии. платил нормально. Так, это мы выходим. А, на следующий. Ну, Главное, там он написано даже, Майкл. А, ну ты будешь вырубать его. Да, ну не сейчас, а когда Кино. переезжать. Двери закрываются. Следующая станция Гостиный двор. А, садись. Я бы никому не пожелал на это садиться. Я лучше постоял. На такой фигне. Ну, не Тоже Осторожно. Двери закрываются. Следующая Да нет, там, станция по-моему, не Гостиный только двор. курил. Переход на станцию Невский проспект. Переход к поездам второй линии. Забей, другие откроет. Не надо. Ну, что-то долго здесь думаю. Не знаю, как это. Я что искал придурок, он сразу открыл. Ну и реально. Что Все курил. было, что-то М, наверное, мыло помыли и не смыли. Нет, там еще наклейки. А, это антивандальное. Она, блин, не обрисовались. А стены можно. Надо погоди. Не, я думаю, нет такой тягу, если бы вот чуть раньше было. Теперь начинает тормозить. Опять не блин. Ты видел, когда там машине есть? Да, не обратил По-моему, внимания. даже два их.